Момент нашего вечера, финал. Первый этап нашего финала ⁇ это стих, который создан, написан по стилистике любимого автора. Желательно в начале или в кон лучше, наверное, в конце указать этого автора, чтобы все поняли, на кого вы ориентировались, кто ваш кумир. Кто, может, хочет начать первый взять на себя ответственность? Есть предложение начать с нашего мужчины. Пожалуйста. Мадам, мы мне своего человека. А я ж так, да не ты тихо. Держались дают спать. Спокій та не жити. Прийду додому, котрій так можна точно згнити. Лиша і так в кайданах, в тілі, в целофанці, живе, як жили тисячі років тому. Не натальці, Ви вибачте мене, при пам'яті живу лише перший раз. І що не так, кажіть мені і людям на показ. Кажіть, що цілував не так, а може й не туди, кажіть, душі нема лиш, Дерев'яні нігу. Ну, я ж не знаю, кто я серед цих рабин. А может именно дома что чего серед мертве? Хотелось бы узнать, что же это за П. Ну, а давай ты в зал, никто не довдався. Весенин, только на украинском языке, да? Да. Спасибо. Это, я думаю, заслуживает отдельных аплодисментов.